сказали, завтра съезжайте и все. Уже так несколько дней выбиваем, они говорят, завтра, завтра съезжайте. А чему съезжайте? Чем аргументуют? Аргументуют тем, что там... Ну, там всякими причинами, то есть там... Не досматриваю за детьми, там... Пиво иногда пью, то есть это тоже причина. Ну, иногда могу выпить пиво, то есть, ну, как и все пьют, да, и то я это делаю вот вечером, когда уже дети ложатся спать. То есть в основном в это время. То есть чтобы, ну, я знаю, уложить детей спать, и все, тогда я как бы свободна уже. У ребенка ДЦП, хотя и легкой формы, но постоянно требует лечения. То есть мне вот сегодня помощник коменданта говорит, так почему ты раньше этим не занималась, ну вот лечение именно. Я говорю, ну потому что, в принципе, это же не то, что там положил и все, ребенок постоянно лежит в больнице. А нужно, ну, ну он даже не дослушал, что я ему объясняла, что мы уже там один раз пролечились, это надо еще раз, ну то есть постоянно такими вот ну, курсами лечить. А мне говорят, ну иди домой, типа у тебя есть дом, езжай домой, мы тебе даже билет купим, ну типа ехать домой. говорю, а мне пока не надо туда ехать. Ну что, ну поедем в этот центр реабилитационный, полежим там, потом будет видно куда дальше. То есть я не знаю, насколько нас может курс пройдем и дальше будем думать, что дальше делать. Какой центр? Ну, который областной центр, на Балоне находится. Это, это вы Папа! имеете ребенок, да? И а там все будут, ну вместе будем. Папа! Да, то есть сегодня как раз звонили, говорят, что нужно... Вместе, с, ну, вместе даже с меньшей дочкой. А вот, кстати, активный, ну, кто нас выселяет. Добрый день. Меня снимать не надо. Берите. Я сейчас удалюсь ваши вашу память. Я неделю назад приходил, говорил, Света, я, веди Ты нормальную не... жизнь, будешь жить. Не захотела. Вопрос, Ты вопрос. меня совсем о спрашивал. Правильно, спрашивал, почему ко мне дошли слухи о твоей, извини меня, постельной жизни. Так потому что все чешут языками. Так сделать так, чтобы не чесали. Так а как я могу закрыть рот? Значит, даешь повод, чтобы чесали. Да. Правильно, вы согласитесь, когда слухи А идут, как можно оскорбить повод, девушку, которая живет без мужчины? Как еще можно? У девушки расходить? одна может, альбу может быть один, но не. Вы здесь живете 4 месяца. Я его вижу третий день за 4 месяца. Нет. Пока я работала на парковке, он сидел с На парковке с ты работала два раза в неделю. Ну, он сидел с детьми. Ну, вот в то время, в выходные, он только и мог вырываться. Слухи я, нам ты... не надо, чтобы ходили, по межигорье. Хватит нам слухов, что кричат, что мы миллионы себе привлашним. Хватит нам этого, понимаете? Так как раз отвлекают да. от этих слухов. Да? Да, да. да. да ты что? Да? М -м. Ух ты какая! Ну а что ж. Без дачі? Дачі. О, ні, ні, ні. Ні, ні, тут бачимо. Пойду глянути. Ні, нема. І не там у дівчат, у нього галі є. Добрий день. Добрий день. А ми тут, знаєте, тут Світлана є така з волоссям. — Так. — Знаєте, що її виселяють сьогодні. никто ее не выселяет. У нее двое детей, у нее маленькие дети, и ребенок больной, ее не имеет права никто выселить. Это будет такая сенсация, если ее выселят. Тут вот и телевидение, радио, вся пресса будет здесь. За что выселять женщину с двумя детьми? Скажите, пожалуйста, вы бы, вас бы выселили, вы молчали бы? За что ее выселяют? Скажите, пожалуйста. Ну вот администрация кажется, что она была аморальный способ. Какой она моральный? Кто ее видел моральный способ? Скажите мне, пожалуйста. Но, какой моральный? Вы видели на глазах. Я понимаю, что моральный? Это надо фотографировать. Должны быть в виде записи. А то, что болтают, про меня могут сказать, про вас такое могут сказать. Про любую из нас, из всякого. Как вы знаете, девочка на ножке и слава по дорожке. Я Жиночка, мне уже 63 года. И я за нее горой, за ее детей нормальная женщина, ведет так, как все ведут себя здесь. И да. никто ее не выселит, а выселит, это еще посмотрим. А что вам это на как все тут с собой поводят? А тут все такие. Какие? какие? Ну, какие. Да, с женатым мужиком спит при мне, сидела, целовалась. Еще про нее ничего никто не говорит. А про свету говорят. У нее муж есть, у нее все есть. Семья есть. Что она пьет? С кем она спит? Скажите мне, пожалуйста. покажите хоть одного человека, кто с ней спал здесь. Идем. Сейчас вам все люди скажут, идем. У меня 84 человека. Из них 32 ребенка. И из них 84 человека двумя руками за. За, за что? что? За то, что блядство здесь развели. За то, что через интернет находят, зарегистрировались, находят мужиков. За то, что вот тут, вот на лавочке здесь свет вырубили, вот тут сидят, ждут людей. И мы все это снимаем, и мы все это записываем. У нас есть видео, фото, доказательства. Вот так вот. А что значит регистрируется в интернете и это за история? Ну, есть сайт, сайт, скажите мне, как он называется. Эмма или как-то. Вот они там, секс знакомства Я познакомлюсь для секса. Угу. Они так зарабатывают? Да, они так зарабатывают деньги. Да. И что сюда приезжают клиенты? Приезжают сюда клиенты. Угу. Ее одевает Рената, обувает и вперед. И это садится в машину и уезжает в неизвестном направлении. Ага, вот так, наверное, да? Вот так. И я прямо видеодоказы, да? Аудио. Аудио. Да, запись. <связан> а я, может, цей сайт, человек уже находила и профайл, че -бы? Конечно, сейчас вам покажу. Вот, Катюша. Скажи, пожалуйста, кто у нас Света? Света занимается нехорошими дела. Проходите, проходите. Не могу даже сказать, в принципе, что все знают. Все знают, что? Ну, сказать вам можно, вам потом Конечно. сказать, я просто не могу. Ну, блядством занимается. То есть тут все, все ВВшники, все, вот, все занимаются. Ходят к ней. И все, в принципе. Ну, как... Только к ней? Нет, не только к ней. Ну, есть у нас дамы, ну дамы ну, слегка легкого поведения. Сайт, покажи. Ну ты же не знаешь, что такое Не, ну покажи все что она там зарегистрирована, что, что написано под этим. Познакомлюсь с парнем. Это та, что замужняя. Познакомлюсь. Светлана 30 лет. Познакомлюсь с парнем 26-50. Овен, Соединенные Штаты Америки. Что это Бортман? Это что такое? Вино, конфеты. это что я не знаю. Вот типа другое свою анкету она там. Я ищу парень, дружба, общение, отношения, брак, создание семьи. уже удалила секс. Там еще секс был, короче. Были. С детьми там были еще фотки. Не, фотки-то есть. Что, что еще было? Ты мне же горя, да? Угу. да? Так и что она? Где-то здесь встречается с кем-то или что? Они каждый день разные приезжали. А я против того, чтобы взгляды деяким... Переселенцям, чому поясню вам, тому що солдати, яких відривали руки, ноги і так далі, не мають умов. А ми їм можемо дати нормальні умови: харчування, реабілітацію всюди, рибу половлять в Київському морі собі з вудочками. Все. і ми будемо допомагати краще солдатам, ніж отаким людям, які не цінять це все, тобто за собою не дивляться, за дітьми не дивляться. П'ють пиво ночами, тобто діти бігають взагалі непонятно куди. Це що за громадяни України? Будемо виселяти і Світлану, і ще деяких переселенців, тому що, як ви були присутні при дебатах і спілкуванні всієї громади, та, яка була сьогодні присутня, було прийнято рішення тих людей, які не підтримують порядок, які нарушають цей порядок, да, загально прийнятий. Які постійно роблять якісь конфліктні ситуації, вплоть до бійок, жінки б'ються і рвуть собі волосся. Це з біди люди так можуть поступати один по відношенню до другого. Так українці не мають робити. І ми прийняли рішення, що ми таких людей будемо виселяти не на вулицю, а будемо підшукувати десь якісь умови, щоб їх відселити. А сюди ми будемо поселяти бійців. За то, які були е, в госпіталях, яким потрібна реабілітація, у нас була поставлена умова чітка і проста, хай прийде державний орган, любий. Навіть вже не будемо, ми вже навіть сказали це, що не будемо чекати, так як воно мало бути по закону. Верховна Рада дала доручення да, в 10-дневний срок зробити Кабінету міністрів механізм щодо території Межигір'я, розробити механізм і забрати це в державну власність. Так було чи ні? Навіть і на це не чекати не будемо. Питання в чому? Прийдіть, опишіть майно і оцініть. Щоб всім було громадянам України зрозуміло, що тут було. Скільки було збережено всього, да? і, оці... і на яку суму. Ніхто не хоче. І беріть, передайте, хто буде, хто, буде, хто хоче тримати. Будь ласка, беріть. Але беріть. А ніхто ж не хоче нічого не описувати, не оцінювати, кожен хоче прийти, щось забрати. А навіть ніхто забрати, тобто хочуть просто прийти, ви уйдіть, а ми будемо тут рішати. А що ви будете рішати? А звідки громадяни України будуть знати, що тут більше 12 мільярдів гривень можна було вивезти про те, що я говорю. Ви елементарно стоїте, скільки ця техніка коштує, яка наверху. От, одна кімната. От ми конкретно, громадяни України, які от тут 7 місяць сьогодні, ми конкретно зберегли майно Януковича. Ми його утримуємо. Окрім цього, ми допомагаємо переселенцям і допомагаємо батальйонам. І окремим бійцям там і Айдару, і Донбасу, і так далі. Це ми прості люди. А до нас претензії. А що у вас борг? Це що за постановка взагалі питання? По електроенергії, ви бачите, як навіть ви поставили питання: у вас є заборгованість. Тобто це у держави є заборгованість. Так а хто виставляє борги і як вони приходять, ну платіжками приходять вам? Та ніхто нічого не виставляє, ніхто нічого ніякі платіжки не направляє. Відключили газ, відключили. Є борг по електроенергії, а чому вони не платять? А чому мали б платити? Ми, ми б не були навіть в боргах ніяких і так далі. Якщо б у нас не було переселенців, якщо б у нас не було солдат. Тому що це додаткові величезні витрати. Межигір'я може себе повністю куповувати, а це мінімум треба в районі ну, ще брати до уваги, те, що треба постійно щось ремонтувати і так далі. Тобто, у рік це хай буде мінімум мільйонів, напевне, 40 гривень. Так воно ще в бюджет може давати ще таких 40 мільйонів грн мінімум. Только 50. Это если честно заниматься и использовать все возможности, которые есть на межженье.